Дом с мезонином, красочный расписной терем, сказочный теремок. Как только не называют калужане это уникальное сооружение, выдающийся образец русского деревянного зодчества. Расположенный в самом сердце старого города, неподалеку от одной из наиболее живописных и старинных улиц Воскресенской, он привлекает невольный взор и случайных путников. Знающие же люди спешат как можно чаще в Григоров переулок, ведь помнят, здесь оживают предметы и явления старины. Смотрите в этом выпуске продолжение программы о Калужском доме мастеров. Немаловажный момент. Здесь же натуральные ткани, натуральные материалы природные, как это дом свободный от пластика, от вот этих каких-то современных, может быть, холодных, лишенных души как раз человеческого материала. Смотрите, здесь экспонаты представлены с конца 19 века, да, и уже пошел 20 век. Понятно, что мы там о пластиках говорить уже даже и не можем. Конечно, да, я про это мы и не говорю. можем. Да. Понятно, что костюмы, да, либо вот домотканные вещи, они же сделаны, естественно, из натурального. Да, выращивали лен. Вплоть до, кажется, до 90-х годов у нас еще в Масальском, наверное, районе выращивали лен. Потому что вот я знаю жителя Масальского района, парень, он рассказывал, как его бабушка возделывала этот лен, как они красили этот лен, что они его фукусином красили. Вот, это грубо отчес льна, и у него прям есть, то есть есть некоторые инструменты, которыми как раз возделывали лен. Ткали дорожки, ткали из детских колготков тоже. Опять же, ткали вот из тех вещей, из натуральных, да, которыми вот уже как бы были непригодны. Точно так же, да, ну, мы возьмем предметы крестьянского обихода, были очень много сделано из дерева. То есть недаром же говорят, что наша Русь деревянная Русь. Да, потому что с помощью одного топора мастер мог поставить либо срубить дом, да, и без одного гвоздя. Храмы, опять же, первые церкви были деревянные. Да? Но наша Калуга была деревянная. Наша Калуга была деревянная вплоть, наверное, до 17 века, когда второй раз она не сгорела. То есть вот у дерева есть, да, существенный недостаток. Наша Калуга, да, она, вот, естественно, тоже была деревянной Калугой. Вот, поэтому взять, если я говорю, сито, скалка, там, утюг, он же был деревянный. Да? Все, что не возьми, все из дерева. Это мы сейчас включаем с вами утюги в розетку, а раньше нет. Электричества не было. С помощью одной лучиночки, да, вот она горела, и мастера ткали, либо пряли, да, либо вышивали, сидели. Все из натурального сырья. Вот у нас, мы с вами знаем, очень интересный вид искусства, как лоскутная пластика. Ну, сейчас очень модно такое слово пэтчворк, да, но все равно это не наше. У нас лоскутная мозаика, лоскутная пластика. Мы даже если вспомним себя в детском саду, да, мы же собирали эту мозаику. Это то же самое. А вот привела нас к нему, вот к такому интересному и красивому виду искусства бедность. Потому что крестьянская женщина, она не могла себе позволить купить новую одежду, а вот из старой, изношенной одежды. Да? Нет, вырезались фрагменты ткани, которые еще были, были еще в надлежащем виде, собирали, а потом шили себе одежду, шили декоративное одеяло, декоративное панно. Да, вот у нас как раз в горнице сейчас вот панно, пряха, да, лоскутное, оно вообще готовилось в Германии, но так как оно было, да, на заказ изготавливалось, оно к нашему большому счастью, оно не могло никак туда уехать. То есть ни бандеролем, ни посылка она не вылазила. Поэтому, естественно, она осталась в Калуге, и нам ее подарили сюда, в Дом мастеров. Лоскутной пластикой занималась Наталья Гончарова, вождая Александра Сергеевича Пушкина в Полотняном заводе, тоже занималась лоскутной пластикой. Поэтому просто так. Сейчас это возрождается. Я знаю, что очень многие женщины также вот любят хозяйки. Мы, мне кажется, вступаем в эту эпоху, когда мы возобновляем наши промыслы, наши традиции. И сейчас это уже зарождается, к нашему большому счастью, работа здесь и наблюдая, начинается с детских садов. Я уже понимаю, разговаривая с воспитателем, что уже входит в программу изучения промыслов, и
именно приводят детские сады, подготовительные группы уже, да, именно приводят для того, чтобы знакомить ближе, да? Ознакомить, да, с промыслами, с обрядами, с традициями. То есть возвращение к истокам получается. Да, вот это уже радует. Ну и ваши мастер-классы проходят, и вы видите наверняка, что приходит, и не только у вас. С мастер-классами, мне кажется, это была наша, наверное, все же задумка была Дома мастеров, и очень много, мы очень только рады, что очень много как бы эстафету переняли, да, и в других учреждениях, в других организациях, да, как лучики стали расходиться, проводятся да? мастер-классы, да, стали проводить также музыкальные игровые занятия, знакомить детей, не только детей, потому что они же рассчитаны там как и на дошкольный возраст, да, как и на младший школьный возраст, но есть же и взрослые посиделки, да, вот у нас есть сейчас такой проект, как бы запущен, да, и проходит «Посидим, поаукаем». Это у нас вечер отдыха, у нас на базе Дома мастеров есть народно-самодеятельный коллектив «Калужская тальянка». Вот. Известный коллектив. Да, и вот они проводят такой вечер отдыха «Посидим, поаукаем», где люди же все хотят попеть, да, но нет ни у кого возможности, может быть, там баяна, гармошки подыграть. И они приходят здесь, да, и вместе с коллективом поют любимые песни, которые бы им хотелось попеть. А песни, ведь раньше же шли в поле работать с песней, заведут же песню, там, да, чуть ли не 20 чем-то куплетов одной и той же песни, да, и обратно. А ведь опять песни как рождались? Что видим, то и поем. Что делаем, о том и поем. То есть о том и рассказываем. Вот если по осени начинали рубить капусту, ну, все с песней. В поле идешь с песней. То есть песня вообще практически сопровождала всю то же самое человеческую жизнь. Без песни никуда. Кстати, вот наша калужская тальянка, она как раз вот несет вот эту фольклорную традицию народную, да, которую вот пели тоже наши бабушки. Наша душа все равно, она лежит, и хочется послушать вот русский фольклор. Мы выросли с вами еще и помним то поколение, то, да, те легенды. Ну, кого-то бабушки это передавали, все равно сохраняли, хотя бы Конечно, рассказывали или пели так же. Очень много то, что мы сами утеряли и не знаем. Да? Вы не видели, я не знаю, не заставали, вот, когда бабушки вот старые режут хлеб, что они делают с крошками? Ну, точно не выкидывали это, я знаю. Это, да, они сметали в ладошку и в ладошку, да, в ладошку собирали. Да, и съедали. А уже черствый хлеб не выбрасывали, а скармливали его домашним животным или птицам. Да. А почему? Ну, во-первых, уважительное отношение к хлебу, потому что считалось, что хлеб выбросить – это грех. И, наверное, чтобы не пропадало, опять же, тоже вот, да, там, ну, как бы закормить, может быть. А вот была такая еще легенда. Если к концу нашей жизни выброшенный нами хлеб перевесит наш вес, то наша душа попадала в ад. О, как строго. Пережив такое тяжелое послевоенное время, все равно бранными словами не ругались. Потому что, да, вот говорили, что каждый нами загрязняет. Нет, помимо того, что еще и мы отдаем свое здоровье. Это же не хорошее слово. То есть, да, оно сказано нашими устами и забирает тоже частичку своего здоровья. А вот вы посмотрите долгожителя. Ведь они же как раз той эпохи. Вот, да, у нас же по Калужской области было и 102, и 104 года, да, мы же отмечали долгожителям. А это та эпоха. Ведь они же соблюдали, чтили все традиции. Уважительное отношение было и к речи, и действительно к хлебу, к еде, и просто друг к другу. Вы знаете, дети, которые заинтересованы, да, они всегда приходят домой, и они делятся своими эмоциями, они делятся своими впечатлениями с своими родителями. Да. И если родителям это интересно, да, и они понимают, о чем говорят дети, потому что у нас после экскурсии там, да, дети приходят, но мы же как бы визуально уже видим, потому что к нам часто приходят практически одни и те же дети, да, мы работаем с садами, со школами, и мы видим, что они уже приходят там, да, мальчик приходит с мамами там, да, или с папой там приходит, ну, в основном с мамой там или с бабушкой. Если мальчик побежал, пойдем, я тебе туда покажу. Ну да, мы же приходили к вам на экскурсию. То есть он привел родителей. Действительно, это должно быть семейно, это должно быть изнутри. А встреча Нового года, да, семейный праздник, это традиция, когда вся семья собирается за столом в новогоднюю ночь. Даже Масленица, Пасха. Да, да. То есть они же есть и семейные тоже праздники, которые они соблюдаются, чтятся, да, и как бы наши вот дети уже, зная, где бы он там ни был, но есть традиция, что в этот день мы должны, семья, собраться. Собраться, да. Если мы возьмем все вот наши интересные такие виды промысла, как вышивка крестиком, ткачество. А ведь схем не было, они все схемы держали по памяти, держали в голове. Рисунков не было никогда. Да.
Все единственное, где вот делали схему, это скол, это как плетение на коклюшках. Там просто по необходимости делали скол, иголочки туда втыкали, и уже их оплетали. А другие схемы нигде не делали. И вот представьте себе такую картиночку. Вечер, тишина, горит лучинка, и только слышен стук деревянных палочек. И вот мастерица сидит и плетет на коклюшках. И вот детей убаюкивали, не только песни пели, а клали ребенка спать. И вот с помощью, вот когда она плетет... Стук такой равномерный, да? Детей убаюкивала. Если вернуться к промыслам, которые исчезли, которые сохранились, помимо хлудневского, хлудневская игрушка на слуху, что еще удалось спасти? Но вы знаете, вот гончарный и игрушечный промысел, он на слуху. Глина вообще такой природный материал. Если, опять же, взять наша Калужская земля, вернее, область, она как раз у нас находится именно где глинистая почва. И у нас по Калужской области практически бытовал, не через деревню, тут точно гончарный промысел бытовал. Поэтому везде много где занимаются, лепят игрушку, занимаются гончарным промыслом. Но просто мы делаем акцент именно про хлудневскую игрушку, именно она считается лицом города Калуги, известна, не только в России, но и за пределами России, кстати, ее очень коллекционируют игрушку, потому что, общаясь с мастерами, я знаю, что они делают на заказ игрушку, именно она уходит в коллекцию по заграницам. То есть вот прям так. У нас 5 мастеров, которые имеют звание народный. Да. Вот они проводят мастер-классы по именно хлудневской игрушке. Вот. И я хочу сказать, что они не настолько преклонные. Вот. Я думаю, что хлудневская игрушка наша будет жить очень долго, что будет жить долго. Вот. Потому что действительно она сейчас, конечно, мастера соблюли все каноны, но если раньше игрушку делали на количество, а не на качество, потом, потому что, ее нужно было, чтобы и чем-то завлечь детей, поиграть, быстренько слепить, и ходили какие-то тряпичники, волохочки, меняли игрушку на какую-то другую ленточку или еще что-то, чтобы женщине что нужно было, то сейчас немножечко она выглядит более поэстетичной. То есть сейчас в эту игрушку заглаживают ее, она должна быть, выглядеть, конечно, более эстетично для того, чтобы ее реализовать, правильно? Да, игрушка была той эпохи, она была немножко архаична, скажем так, она была шероховата, потому что, естественно же, у наших бабушек были какие руки, конечно, они же работали в деревне, и у них руки были рабочие руки, игрушку не заглаживали. Сейчас, конечно, игрушку заглаживают, она имеет такой более эстетичный вид, красивый, приятный вид. Если мы возьмем традиционный промысел как качество на ткацких станах, вот опять же есть современные маленькие станочки настольные, где, опять же, занимаются детьми, это доступно. Промысел, он как бы остается, но немножечко уже адаптирован под нашу современную молодежь, под современное наше поколение. Очень интересно пользуется таким спросом, как традиционные росписи. У всех на всероссийские, жестовские, это хохлома, скажем, гжель. Но очень много и других росписей, и мезонинская роспись, очень много. Мы проводим курсы, мы вначале их обучаем, а потом объявляем конкурс уже. Каждый год мы придумываем какие-то проекты. У нас был проект «Традиционный калужский костюм». Таким образом, через проекты, через конкурсы, через курсы мы обучаем людей. И возрождаете их, получается? Да. У нас был проект куклы годового круга. Вообще же эта кукла сопровождала всю человеческую жизнь от рождения до самой смерти. И вот мы объявляли, опять же, такой проект, и куклы. На каждый месяц была своя определенная кукла. И прежде чем взять куклу сделать, ты должна почитать историю этой куклы, как она изготавливается, для чего это была нужна кукла. И если это еще делать с семьей, когда приносит, понимаете, это уже семья изучила эту куклу, она как бы уже окунулась в этот промысел, что для нас как раз это и является задачей. Поэтому мы, конечно, хотим охватить широкий спектр населения, чтобы действительно познакомить с нашими промыслами, чтобы они продолжали их, развивали, популяризировали и, естественно, знали о нашем уникальном и красивом доме мастеров, где хранится вообще история.